Здравствуйте, уважаемые товарищи. Зашумела во время стирки и при отжиме стиральная машина. Вот сейчас белье убрал. Вот смотрите, как крутится. Смотри как. И слышен шум такой, как будто трется что-то. Может, подшипники или что. Надо смотреть сейчас. Может, что-то там заживало опять. Уже было не раз. И в сервисе у нас было по ремонту машин. Закидывал туда мелкие вещи. Носки доставал, тогда у меня видео было. Лишние предметы. Может, подшипники. Вот тут всякое. Ну вот тут есть что-то. Вот. Трет по нему просто туда. Когда на оборотах, вот мелкие вещи туда иногда затягивает. Вот носок. На оборотах отжимает. Барабан вибрирует. Вот он ходит так вот на амортизаторах, на пружинах. И появляется там щелка, туда затягивает потихонечку. Заматывает. Раз только. И заживало. Ну вот тут из-за этого, значит, и было. Ну ладно, подшипники ни при чем, значит. Сейчас посмотрим, его вытащим. А так все равно вот крутится. Вот как раз по нему и трет. По носку. Туго крутится. Ну, там можно руку просунуть между манжетой и барабаном. Пальцы туда можно просовывать прям. И туда что-то попадает. Можно просто проволочкой подтягивать. У меня вообще туда попал тогда. Вещи попадали. И у клиентов, у моих, в сервис ко мне приносили. Тоже так же затягивало. Можно не снимать, вытаскивать оттуда. Вот сейчас вот свободно крутится. Все нормально. Подшипники нормальные. Потом заведем машину на отжим и посмотрим. Так. Ну вот крутится нормально, но помпа плохо работает. Надо будет помпу менять. Вот барабан вибрирует, даже заметно. Так. Появляется щель. На оборотах туда, если что-то захлестнет, какую-то вещь, то может затянуть запросто. Ну, отсюда видно все. Если какие-то вещи мелкие попадают, то ничего не разбирайте, манжету не снимайте. Фонариком посветили туда, и у меня есть специальное видео, как оттуда вытаскивать разные металлические предметы, там от лифчиков попадают эти железки. Еще что-то, вещи также затягивают.
на видео я тоже носок вытянул. Проволочкой туда залез, раз и все. Подтянул. Вытащил. Ничего не надо. Ну вот, на этом все. Все работает нормально, только помпу надо менять. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал.